Так, засыпаем, кофейня в воду. стиле Барби. Да. То есть это вы делаете именно под формат, чтобы э, родители покупали своим детям и приучали Фу. их бизнесе а к работе? Буду... А почему нет? Подарите дочке э, на день рождения. Ну Барби вряд ли, уже постарше дочка будет. Ну, например, какой-то игры, если не знаю, что там увлекаются. Ну, давай мальчику. Кофейня в Counter Strike, кофейне, в Counter -Strike да, в стиле, в стиле какого-то стиле... оружия, но я думаю, Кон... это будет сейчас. Ну не, не, не ладно, не Counter Strike, там Need for Speed. Uh -huh. Кофейня в стиле Need for Speed, не, ну, не, вообще, типа в стиле какой-то тачки. Да. И это реально можно сделать. Можно, Интересно, посмотреть, как она бы выглядела. Все, ты, ты знаешь, кофейки, там... в чем суть этого? Сильно оно бы очень сильно привлекало внимание и хотелось бы подойти и купить кофе. Да. Так оно так и будет. А здесь есть экран? на котором О, можно мы все тестируем, он уже кофе, шоколад, ну здесь настраивать напитки можно, но когда это сейчас технический режим, когда кофейня просто стоит, здесь экран здесь можно хоть мультики крутить, да, ладно. Э -э видео, можно рекламу, полностью управляется можно... с телефона, да, с телефона загружать